Добрый день, я рад приветствовать каждого из вас в этом прямом эфире. Это снова помощь из святилища, это ваш брат Приск из Монреаля. И как это уже было анонсировано, сегодня я буду говорить такую тему, как я назвал таким образом: как и чем питаться во время пандемии. Как и чем питаться во время пандемии. И, конечно, я являюсь служителем Божьим. И я оставляю профессионалам заниматься именно правильному питанию. Потому что, правда, я не знаю это. Есть специалисты, есть нутриционисты, которые этим занимаются. И слава Богу за них, слава Богу за их помощь. Но я буду говорить также о питании, но о другом питании. Библия говорит нам, что не хлебом единым будет жив человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. Поэтому я буду с вами сегодня говорить о Слове Божьем. Аллилуйя. И историю, которую я буду вам говорить, написана в книге пророка Даниила. И я не могу все читать, учитывая время, но я возьму отрывки, и я убежден, что ты будешь благословлен. Я убежден, что у Бога сегодня для тебя есть Слово. Поэтому ты можешь делиться этим эфиром, ты можешь приглашать людей, ты можешь делиться этим эфиром, чтобы быть благословленным и помочь также другим людям быть благословленным. Итак, я читаю отрывками. Здесь, в книгу пророка Даниила, в первой главе, это потрясающая история, когда народ Израиль был взят в плен, когда было время вавилонского пленения. Итак, написано здесь, что после всего пленения царь приказал, чтобы взяли юноши. И третий стих написано здесь. И сказал царь своему начальнику Эвуку, чтобы он из сынов Израилевых, обращаю внимание, из сынов Израилевых, из рода царского и княжеского привел отроков, у которых нет никакого телесного недостатка и так далее, и так далее. Зачем? Чтобы они служили в чертогах царских, и чтобы научили их мудрости и так далее, такими вещами и книгами. То есть, царь говорит, чтобы взяли отроков, но тут обращаю внимание, израильских, это израилевых, это не случайно, что вы запомнили это. И дальше написано, и были взяты этих юношей и так далее, и стих 6. Между ними были из сынов Иудиных. Обратите внимание, это были сыны Израилевых, взяли все отроки, но между ними, то есть из сынов, о Господи, Израилевых были, написано тут, сыны Иудиных. И сказали имена. Кто это они были? Это был Даниил, это был Анания, Мисаил и Азария. Итак, 4 их было. И одно из условий, которое царь сказал, что нужно было, чтобы в течение 3 лет питали их, чтобы они кушали то, что царь говорит. То есть, как написано об этом здесь. И назначил им царь ежедневную пищу с царского стола и вино, которое сам пил, и велел, или другим словом приказал, воспитывать их 3 года. По истечении которых они могли приступить к служению. Поэтому, другими словами, здесь мы видим, что есть определенные условия, которые для этих людей сказали питать их, дать им пищу, давать им питание со царского стола. И дальше. И написано, что переименовали их, дали им другие имена совсем. Какие имена? Но они дали им имена, которые соответствовали теперь той культуре, которой они были.
Мы знаем, что у евреев имена, они имеют большое значение. Поэтому имена этих иудейных ребят, они означали хвалить Бога, которые уповают на Бога и так далее. Но теперь дали им другие имена, которые идут вразрез с тем, что было раньше у них. Но, 8 стих, написано здесь, Даниил положил в сердце своем не оскверняться яствами со стола царского и вином. Даже он положил в свое сердце. Другими словами, по-нашему, мы бы сказали, что он решил твердо, что он не будет питаться тем, что дают. Он говорит, ну дайте нам другую пищу, дайте нам овощи и питье. И дальше он говорит, пожалуйста, дайте нам только это. И я прошу вас, чтобы вы сделали нам такую услугу в течение 10 дней. Пусть нас кормят тем, что мы просим у вас. И других остальных кормят то, что со стола царского. И в конце посмотрите на результат. Бог дал благоволение, Бог дал просто милость. И этот человек согласился пойти на такое. И написано в стихе 15, по истечении же 10 дней, лица их оказались красивее, и телом они были полнее всех тех отроков, которые питались царскими яствами. Аминь. Итак, это было немножко коротко, чтобы укоротить. И я теперь начну развивать то, о чем я буду говорить. Дорогие, мы прочитали с вами эту историю, эту прекрасную историю. Мы об этом знаем. И я хочу взять эту историю как просто, как прообраз. Потому что мы понимаем, разница большая. Время, которое мы проходим сейчас, отличается от того, что там. В этой ситуации с Даниилом мы понимаем прекрасно, что именно Бог привел их в этом. Потому что написано об этом, что именно Бог это сделал. Написано, что и предал Господу. Во втором стихе предал Господу. То есть это был Бог, который вел их в этом. Но в том, что мы находимся сейчас, я хочу тебе сказать, я хочу мне сказать самому, я хочу нам всем сказать, что Бог не является автором этой ситуации. Бог не является автором этой ситуации. Это ложь от дьявола. Это ложь, которую дьявол хочет, чтобы дети Божьи не проглотили. Но мы с тобой не таковы, мы это не проглотим. Итак, Бог не автор этой ситуации. Как же нам быть в этой ситуации? Как же питаться? И я взял аналогию этой истории, чтобы показать. Послушайте, написано здесь, что взяли отрока Израилевых. Но потом нам уточняют, что там были и иудейские также. Потому что во время, когда брали всех это масса людей. Но 4 они отличались. Кто такое, что такое слово Иуда? Слово Иуда, оно не просто как у нас, оно уже оно как бы взяла другая коннотация, она уже стала нарицательной. Но Иуда это хвала Богу, это прославление Бога, это тот, кто хвалит Бога, тот, кто уповает, тот, кто возносит хвалу Богу. Иуда. Поэтому среди этих детей Израилевых было 4, те, которые в сердцах, которые была хвала Богу, которые уповали на Бога, которые доверялись Богу. Послушайте, мы все являемся верующими, но послушайте, во время испытания мы отличаемся. Во время испытания тогда мы хотим видеть, у кого есть хвала, где наши арфы, почему другие повесили свои арфы. Это время взять арфы и начинать хвалить Бога. Это время хвали. Дай Богу славу. Это время, когда ты и я, мы хвалим Бога. Это время, когда по-настоящему обнаруживают, что внутри человека, по-настоящему узнаются, что в человеке есть. Во время трудностей, во время испытания узнают. Послушайте, эти отроки, они прямо как и мы сейчас, могу сказать, у них не было храма. Они уже не могли совершать служение в храме, потому что они были в пленении. Это время, когда то, что было внутри заложено, оно будет выходить. Они были отроки, у них не было родителей рядом, чтобы постоянно вести их. И написано там дальше, что эти ребята дали им новые имена. Но интересно, дали новые имена, и они как-то не возражали сильно. Но когда по поводу пищи, они возражались.
За имена они не отказались. Но за пищу отказались. Почему? Послушайте, враг всегда хочет уничтожить тебя. Враг хочет назвать тебя всякими именами, всякими ложными. Смотри этот, как называется, этот фанатик. Смотри, в это время, что он о себе говорит, что он о себе возобновляет, кто он такой. Послушайте, мало ли, как бы они называли, это всегда была система дьявола. То же самое, возьмем Иосифа, когда он был взят, сразу что мы видим? Дали ему новое имя. У Иосифа тоже имя поменялось. Фараон дал ему другое имя. Это ничего нового. Дьявол всегда хочет тебя назвать по-другому. Но послушай, я хочу тебе сказать, ты Божий ребенок, ты дитё Божие, ты Бог назвал тебя по имени, ты его, ты победитель, ты во Христе Иисусе, у тебя другой ДНК, у тебя другая натура, все уже изменилось, ты не тот же самый человек, ты уже измененная личность, ДНК твой, он изменен, он стал Божьим ДНК, поэтому не позволь, то, что люди говорят, пусть называют, как они хотят, поэтому Даниил и ребята, они об этом даже не позаботились, назовите, как хотите, назовите сумасшедшим, назовите глупый, назовите его, пастор, который ничего не знает, ничего не стоит, пастор без имени, без ничего, все равно, назови как хочешь, так и назови. Но я знаю одно, я знаю, кто я знаю, как Бог меня назвал. Ты знаешь, кто ты внутри тебя есть лев, ты знаешь, каково тебя, ты знаешь, кто ты по-настоящему, независимо от того, что дьявол говорит, ты знаешь, кто ты по-настоящему. Поэтому так и веди себя. Я вспоминаю историю из Библии. Это написано в Луке, 1 главе, наверное, стих 36. Там написано о Елизавете. Что когда ангел появился Марии, ангел говорит Марии такие слова. Что и Елизавета, родственница твоя, называемая бесплодной, неплодной, она уже зачала. И ей уже 6-й месяц. Послушай, дорогой, дорогие, это Слово Божье. В то время, когда люди продолжали звать Елизавета неплодная, она внутри себя уже имела 6-й месяц. Она уже имела ребенок внутри себя. Послушай, пусть говорят, пусть поют, пусть говорят. Все равно, пусть называют разными именами, все равно. В это время пандемии стой, оставайся Божьим ребенком, оставайся верным Богу, оставайся верным принципам библейским, оставайся тем человеком, который держится Словом Божьим и уповает на Бога. Оставайся сбалансированным христианином, мудрым, исполненным Духа Святого и огня. Аллилуйя! Итак, дали им другие имена. Поэтому все равно, назовите как хотите. Я знаю, кто я. Я знаю, что мой ДНК никто не изменит. Я знаю, я уже другой человек. Я знаю, я уже другой человек. И дальше. Поэтому они об этом даже не позаботились. Говорите как хотите. Я знаю, чем я беременен. Я знаю, чем я беременен. И от кого также я беременен. Я знаю об этом. Но по поводу пищи они отказались. Почему? Потому что пища это то, что входит в тебя. То, что ты принимаешь, это то, что потом будет формировать тебя. Поэтому они понимали, то, что извне, то, что люди говорят, это одно. Но если я начну вкушать эту пищу, если мы начнем эту пищу принимать внутри себя, то эта пища формирует нас. Конечно, это просто прообраз я беру. Но здесь они отказались от эту пищу. Ребята, дорогие братья и сестры, я хочу это к нашей ситуации сейчас. Что происходит по всему миру? Чем нам эти цари подают? Что нам подают на столах? Страх, новостей, которые полны страха. Дьявол хочет, чтобы ты сегодня питался этими новостями. Неужели нет исцеления от этой болезни? Неужели никто из болезни не выходит? Неужели никто не выживает? Есть люди, которые выходят живыми. Но мы слышим
Каждый день мы слышим, там тысячи, там сотни, там умирают. Почему? Это пища, которая подается нам средствами массовой информации. Подают эту пищу тебе, и тебе решат, кушать эту пищу или нет. Тебе решат, глотать это или нет. Тебе решат, принимать это или нет. Я тебе скажу одно, эта пища потом производит страх. Эта пища потом производит мучение. Эта пища потом производит неуверенность. Но ты имеешь право питаться другой пищей. Ты имеешь право принимать другую пищу. Ты имеешь право для себя решить, для своей семьи, для своего дома. Мы будем питаться другой пищей. Боже, Дух Святой, есть другая пища, есть Слово Божье. Вот оно, есть Слово, есть другая пища, есть другая пища. Не питайся от телевизора, не питайся этими страшными, страшилищими новостями. Питайся другой пищей, пищей веры, пищей Слова Божьего, пищей того Слова, который поднимает тебя, пищей Слова, который укрепляет твой дух, пищей Слова, который созидает. И потом Даниил говорит, сделаем эксперимент, пожалуйста, мы будем питаться нашей пищей. Пусть другие питаются другой пищей. Другие это кто? Это также израильтяне. Верующие отличаются во время пандемии. Верующие отличаются во время трудностей. Верующие отличаются во время стресса, во время когда кризисов. Тогда мы видим, кто чем питается. Кто является иудином, у кого есть хвала, тогда мы узнаем, у кого есть хвала, мы узнаем, у кого есть верность, мы узнаем, кто стойкий, мы узнаем. И Даниил сказал, питайте нас, все, дайте пищу, мы будем кушать то, что мы кушаем. Пусть они кушают то, что из царского стола, пусть они кушают эти новости и так далее. И через 10 дней посмотрите на нас. Я тебе скажу, если сейчас ты питаешься верой, ты питаешься Словом Божьим, ты питаешься откровением от Духа Святого, ты созидаешь внутри себя, ты созидаешь свое тело, ты созидаешь свой дух, ты от Бога питаешься. И дать тебе человека, который питается от телевизора каждый день, который мышление формирует не то, что говорит Бог, а то, что говорит средства массовой информации, который мышление формирует то, что говорит этот мир, этими страшными новостями, которые основные СМИ подают нам на столах. Поговорите с таким человеком, вы увидите большую разницу. Даже если некоторые верующие, ты говоришь с ним, ты увидишь большую разницу. Почему? Потому что он решил питаться этой пищей с царского стола. Но я тебе подаю другую пищу от другого царя, от царя царей, не от царя этого мира, не от Навуходоносора, не от египтяна, не от царя этого мира. Но я предлагаю тебе пищу другую я даю тебе другую пищу от царя царей, от Господа господствующих. Дай мне слава, воздай славу Богу, закричи аллилуйя, я тебе даю другую пищу от царя царей, от Господа господствующих. Я говорю тебе, есть другая пища. Есть другая пища, которую Дух Святой приготовил для тебя. Он это приготовил в Евангелии от Иоанна. 15 главе написано, что Он возьмет все, что я говорил вам. Он напомнит, Он будет напоминать. Дух Святой, Он научит. Дух Святой берет эту пищу, Он готовит, Он формирует это все, и Он подает тебе. Кушай пищу с царского стола, только со стола Божьего, но не со стола этого мира. Аллилуйя! Не со стола этого мира. Кушай пищу, которую дает тебе Дух Святой, который приходит от Отца, от Царя Небес. Пусть Бог благословляет, пусть Бог укрепляет. Дорогой, питайся хорошо. Дорогой, созидай свой дух в это время. Эти мальчики, они не сдались. Почему? Они были не просто израильтяне, они были иудеи. Они были теми, у которого была хвала. Они были теми, у которых была хвала. Поэтому, брат, сестра, хвала да будет непрестанно исходить
из твоих уст. Пусть хвала непрестанно исходит из твоих уст. Будь тем человеком, будь данином, будь иудином, воздающего хвалу. Будь таким человеком. Не питайся от стола этого мира. Не питайся от того, что царь этого мира предлагает тебе. Питайся той пищей, которую наш царь Иисус Христос подает тебе через Духа Святого. И ты увидишь, что ты останешься в вере, ты останешься красивым, ты останешься улыбающимся. Когда все тебе говорят, ты не знаешь, там такие новости, там 1000 человек, ты говоришь, конечно, сожалею, конечно, понимаю, конечно, у меня есть сострадание к этим людям, но я верю Богу. Я знаю, что у Бога есть решение. Слава Богу за врачей, за всех остальных, которые трудятся неусыпно, которые все делают, то, что от них зависит. Они прилагают усилия, они все делают. Слава Богу за них, мы их благословляем. Но я буду кушать то, что мой царь, то, что мой царь мне подает Духом Святым. Я буду кушать эту пищу вот так. Я буду его кушать вот так. Поэтому вырабатывай хорошие привычки. Не просто мыть руку каждый день. Или каждый там час, и так далее, 20 минут и так далее. А почему бы не кушать с царского стола каждый день? Почему бы не наполнять себя славословием каждый день? Итак, совет тебе. Брат мой, сестра моя, это была помощь из святилища. Делитесь этим видео. Пусть Бог благословит тебя. Пусть Бог благословит твой дом. Пусть Бог благословит твою семью. Я покрываю твой дом кровью Иисуса Христа, защитой Бога. Мы с тобой находимся во Христе Иисусе. Мы находимся во Христе. Мы во Христе. То есть Христос, и мы в Нем. Мы в Нем. А когда мы в Нем, это самое надежное и безопасное место. Пусть Бог хранит тебя до следующего эфира. Благословение Иисус на троне. Иисус на троне. И скажу еще больше. Иисус все еще на троне. С миром Божьим делите это видео. Пусть Бог нас благословит.